Выпусти меня погулять. Нет. Там солнышко, хочу поиграть. Нет. Там птички, хочу их поймать. Нет. Ну выпусти меня погулять. Хозяин не пускает меня гулять. Я не хочу лежать, я не хочу играть. Я буду умолять, вокруг хотеть орать. Да я хочу гулять, пусти меня гулять. Но он не понимает кошачьих слов, и он совсем не знает, на что я готов.